А страна моя родная. Много в ней лесов, полей и рек. Я другой такой страны не знаю. Где так вольно? Дышит человек. Орк, видай свой дух. Я ухожу. Кто здесь? А ну выходи, а то гранату брошу. Утка, наверное. Другой такой страны не знаю. Где? Ебать! Что за дурь нам дают? Малка. Это что это? Русалка, что ли? Ну, у вас, скажете, русалка, а у нас малка. Ты настоящая? Ты мне не снишь же? Ну, ты же меня бачишь. Точно, баба. Класс. А ты звідки? Житель культурной столицы. А где це? В смысле, где це? Это Питер, детка. Питер, а що ти тут робиш? Нацько допрашиваю. Я вмію язики розв'язувати. Подобається? Прикольно. Видела би ти, як вони смішно потоком дергаються. Пускай знають, Росія – сила. А в чому сила? А от вона. Я тут недавно одного допрашивал. Так он мне гимн России пел. А ты співати умеешь? Так слуха нет у меня. Та не тільки слух. Чо? Нічого, кажу, співай. А чем не будет за это? А что ты хочешь? Неплохо бы культурно провести время. Це я тебе гарантую. Співай. Могу маленько. Широка страна моя родная, много мне лесов, полей и рек. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Іди до мене. Я плавати не вмію. Не бійся, тут не глибоко. Йди. Эй, ты где? Эй, ты, не балуй, ты где? Нам говорили 3 дня, а у меня бабы полгода не было! Ты где? Це тобі свобода за Бучу, за Оленю, за Марік, за всю нашу рідну землю. Годуй риб.